Я приглашаю на сцену руководителя терапевтического отделения, ветеринарного врача, эксперта ультразвуковой диагностики ИВЦ ИВА Дарью Сергеевну Ветер. Поприветствуем ее. Пока Дарья Сергеевна открывает свою презентацию, хочу напомнить, что Дарья Сергеевна выступает в разделе «Клинические случаи». Здесь выступают доктора, которые больше занимаются практической работой, чем с докладами выступают. Поэтому давайте, пожалуйста, поддержим поактивнее. Спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги и студенты. Сегодня я расскажу вам о клиническом случае гонадостромальной опухоли реминантного яичника у хорька. Немного странно, наверное, то, что это в теме нефрологии, но сейчас, обсуждая этот клинический случай, мы поймем, что у нас изначально было несколько дифференциальных диагнозов, и в том числе мы подозревали проблемы с мочевыделительной системой. Коротко расскажу о том, что такое гонадостромальная опухоль. Это опухоль полового тяжа, которая чаще всего представлена в виде гранулеза клеточной опухоли, либо лютеом, тыком. Опухоли чаще всего поражают унилатерально, то есть один яичник, но иногда могут быть и с двух сторон, то есть билатерально. Образования небольшого размера чаще солидные, тогда как крупные опухоли рыхлые и могут содержать полости. Метастазирование в данном случае происходит нечасто, где-то в 10% случаев. Метастазирование чаще всего происходит в печень, лимфоузлы, поджелудочную железу и легкие. Данный вид опухолей функциональный, так как эти опухоли развиваются в строме яичника, они могут продуцировать половые гормоны. В связи с чем может быть различная клиническая картина, связанная с репродуктивной системой. Чаще всего может возникать увеличение вульвы, отек вульвы, истечение из петли, эндометриты, как следствие пиометра. Рассмотрим наш клинический случай. В начале января ко мне на прием пришел хорек по кличке Дэнни в возрасте 3 лет, пол самка. Вакцинация вся была проведена по возрасту. Владельцами регулярно проводились обработки от экто- и эндопаразитов. Содержание было квартирное. Прием корма и воды был в норме. Также дефекации и мочеиспускания были без каких-либо изменений, и общее состояние владельцами оценивалось как удовлетворительное. Также в анамнезе была проведенная авариогистерэктомия год назад по причине эндометрита. Здесь стоит сказать то, что бывает довольно-таки сложно проводить авариогистерэктомию хорькам, потому что яичники у них расположены в жировой ткани, и не всегда бывает полное иссечение яичника, что в дальнейшем приводит к реминантному яичнику. У хорьков эта патология встречается довольно-таки часто. Какие же жалобы были у владельца? В первую очередь они обратили внимание на отекшую вульву, на выделение из наружных половых органов желто-зеленого цвета. Также появился резкий запах мочи и отмечалось общее беспокойство хорька в течение недели. При клиническом осмотре термометрия хорька была в норме, положение тела в пространстве оценивалось как естественное, сознание ясное, аускультация легких и сердца не выявила никаких патологических шумов и хрипов, видимые слизистые оболочки были бледно-розового цвета и пальпация брюшной полости без каких-либо изменений, без признаков болезненности. Но при этом, да, мы отмечали, что вульва была увеличена в размере, отекшая, и были истечения. В первую очередь было принято решение провести ультразвуковое исследование, обзорное ультразвуковое исследование брюшной полости хорьку. И ультразвук выявил ряд патологий.
Ой, так, сейчас. На данном видео мы видим первую патологию. Еще раз включу. Это правая почка. Мы видим в ней гиперохогенное включение. Собственно, вот оно тут на скане изображено. Гиперохогенное включение в виде зернышка. Вот он тут замерено у нас, которое дает явную акустическую тень. Это единичный нефролит в правой почке. Также на этом видео не очень хорошо видно, но была отмечена незначительная пилоктазия, то есть расширение лоханки правой почки. Мочевой пузырь был без каких-либо изменений, и здесь замерена еще культя матки, так как мы помним, у нас была проведена стерилизация хорьку. Культя тоже выглядит нормально. И с левой стороны мы визуализировали неоднородное образование без четких границ, которое располагалось в области каудального полюса левой почки. И в режиме доплерографии мы видели слабый сигнал васкуляризации, то есть мы могли подозревать, что это новообразование у нас кровоснабжается. У Дэни взяли общий клинический анализ мочи, чтобы исключить инфекцию мочевыделительной системы. По анализу мочи мы увидели значительную протеинурию, лейкоцитоз, эпителий и коки на 3 креста. Также была проведена цитология влагалищного мазка, которая была без особенностей, были выявлены незначительные нейтрофилы и коки. Учитывая, что по анализу мочи мы подозревали воспаление, было принято решение взять мочу путем цистоцентеза под контролем УЗИ и отправить мочу на бактериологический посев для выявления патогенной микрофлоры и также выявления чувствительности к антибиотикам. По результату посева мы получили в значительном количестве энтеробактер клоака и протеус мирабилис. И по результатам подтитровки к антибиотикам мы смогли уже назначить примерную схему лечения, которая выглядела у нас вот так. Из противомикробной терапии был выбран препарат ципрофлоксацин в дозе 12,5 мг один раз в сутки в течение 10 дней, препарат цистон, четвертинка таблетки 2 раза в сутки 10 дней, и также однократно ввели супреларин в дозе 4,7 мг. Супреларин мы ввели, чтобы исключить новообразование надпочечника, так как у хорьков часто новообразование надпочечника приводит к выработке андрогенов, и первым клиническим признаком может быть увеличение петли в размере, отек вульвы. После чего хорек пришел спустя 3 недели после назначенного лечения. Владельцами на этом этапе наблюдалась частичная положительная динамика, и выделения из петли на этот момент прекратились. Моча, резкий запах мочи тоже пропал, но отекшая петля сохранялась в размере, увеличена была, и беспокойство хорька также сохранялось. Мы решили провести ультразвуковое исследование в динамике. Тут такое... И на месте, где у нас было новообразование, то есть с левой стороны у каудального полюса левой почки, мы опять увидели новообразование, но на этот раз мы смогли оценить по УЗИ отрицательную динамику, так как это образование увеличилось в размере. Здесь мы видим степень васкуляризации, то, что это образование кровоснабжается. И было принято решение провести тонкоигольную биопсию под контролем УЗИ для взятия материала и цитологического исследования. Под седацией мы провели тонкоигольную биопсию, и по результатам цитологии мы получили заключение, то, что гонадостромальная именно гранулезоклеточная опухоль наиболее вероятна.
Исходя из данных цитологии, было принято решение провести диагностическую лапаротомию хорьку. И в результате лапаротомии было обнаружено действительно объемное образование у каудального полюса левой почки. После сечения на образование отправили на гистологическое исследование, которое подтвердило нам данный диагноз. И симптоматика у хорька пропала спустя неделю после сечения образования, то есть петля пришла в норму, и беспокойное состояние у хорька тоже прекратилось. Спасибо за внимание.